информация, Вот у меня в Харане показывает черная луна, что это ложь, обмана, Это планета лжи и обмана. Ну и вообще те, значит, главнокомандующие ФСО, там, генералы, которые вот должны обеспечивать охрану Лили Путина, да, ну, с них должны сейчас быть сняты генеральские погоны, вообще они должны уйти в отставку, вообще должны посадить за то, что не допустили, что обстреливался вертолет могучего, да, самого великого полутораметрового героя в современности, да, который Начав війну в Європі, Тому абсолютно ідіотська інформація. це було для того... то ядерної зброї зараз немає. Там розміщені виключно її носії. Там також додали, що це стосується ще й ракетних комплексів Арішнік. Чи правда те, що у Білорусі дійсно немає саме зараз ядерної зброї, якою нас так сильно лякали? У них всего лишь навсего есть значит, установки для запуска там, вот этих ядерных каких-то ситуаций, а самого оборудования у них нету. Но вот эти майданчики да, или площадки, с чего они могут это производить, есть. Это максимум, что у них есть и на что они способны. Но я вам хочу сказать одно. Почему так Фридрих Мерц, канцлер Германии, раздухарился? он понял, что у Российской Федерации нет возможности даже запускать не то, что орешники, а ярс не взлетает. Поэтому ядерная концепция Российской Федерации сейчас находится под большим вопросом. И в тот самый момент, когда они должны как бы, показать свое могущество, силу, ярость перед телефоном звонком значит, с Дональдом Трампом, когда Путин говорил, Ярс не взлетел, <laughs>, дорогие друзья. А кто знает, это межконтинентальная ракета, которая может достигать Соединенных Штатов Америки. В общем, пипец. Дорогие друзья, они, это как вот это хулиганы из подворотни, вот эти твари, которые там кого-то хотят запугать, но при этом ничего нет. Ничего у них нет. Они, понимаете, для ущерба своей стране они не могут запустить ни одну ядерную оружие, бомбу. Потому что эта бомба, иди упадет прямо на Москву. Вот она не долетит, а по Москве грохнет там, или на Урале где-то грохнет, Новосибирска не будет там, еще кого-то. Было бы Это вообще, это ржавая, абсолютно отстойная страна. Вот у них все прекрасно всегда было с туалетами, да, то есть на которых у них там мухи нет, нет. Вот единственное, что человек, которого волокут на веревке, да, повешенный, сломанный ветром дуб, вот такой символ сейчас восходит, его скинут в этом году, дорогие друзья. Но ведь так. Не просто. может такого быть, чтобы в год змеи, особенно когда Сатурн и Нептун сходятся в гороскопе, раз в 36 лет такое бывает, а Сатурн — это всегда неспровержение, не тут не заговор. И вот каждый раз, как они только соединяются раз в 36 лет, что-то случается с Российской Федерацией, да, либо Советским Союзом. 1953 год, например, Сатурн сводится с Нептуном, а, и год сменит. Сталина не стал. Вот Сталина а, 21 века тоже сейчас не станет. Вы видите, что, что творится? А, она превращается, а, эта страна из авторитарного режима, в сталинский. Угу. Уже Сталина там в метро восстанавливают. Везде Сталина клепают, везде вот эти фигуры Сталина. Сталин а, умер как раз при соединении Сатурна и Нептуна. Поэтому они туда будут как бы рваться, пытаться что-то либо сделать. Но я думаю, что у них не получится как с Сумами, как с Харьковом, так и с... А, значить, з Спакровському максимуму ну, продвінувся на пару кілометрів далі. і про Запорізьку область також хочеться поговорити, тому що як пишуть іноземні змі саме зараз Росія будує лінії електропередач на окупованій території України, щоб підключити Запорізьку атомну електростанцію до своєї енергосистеми. Що буде з нашою ЗС і чи дійсно вийде у окупантів підключити її до себе до своєї енергосистеми? Ну, если они отдадут Запорожскую АЭС американцам, там, во владение, то есть нам, в принципе, то мы не будем подрывать эти электросвязи, линии там и так далее. Если же они отморозятся и скажут, что мы будем продолжать войну, дорогие друзья, взорвем все. Мы ждем, когда они уже ее достроят окончательно. Как только достроят, сразу все подорвем. Дроны у нас есть, у нас есть ракеты, у нас есть все, чтобы уничтожить всю эту электросвязь. Ви сказали, що якщо вона відійде США і буде, начебто, під нашим контролем, то ми не будемо підривати і будемо згодні на те, щоб електрика і електроенергія поступала в Росію. Ну да, то сі така докавольованість між Дональдом Трампом і нами, що нам підає САЕС, но ми будемо. Половина электроэнергии отправлять в Украину, uh -huh. ну, и половина, значит, в Арглу, да, то есть в те области, которые захвачены Российской Федерацией. Ну, есть такая договоренность. Ну, так, собі, чесно кажучи, є, <laughs> так себе, честно говоря, домовленность, краще бы ей не было. да. Так ще хочу обговорити з вами новину, яка буквально облетіла і відео облетіло весь світ. Всі соцмережі ми бачили стичку між Еммануелем Макроном і його дружиною Бріджит. Це відбулося в літаку. Якраз відкривався трап, відкривалися двері. І ми побачили, як Бріджит Макрон дає своєму чоловіку ляпаса або затуляє йому рота. Все ж таки, людей досить сильно цікавить, що між ними сталося насправді, чи ця паркну майже майже нормаль. Okay. Дорогие um... друзья я просто просматривал как бы ситуацию является значит у нее настоящие ли ее это дети показывает карта что у нее детей вообще не может быть и это поддельные дети от сестры да? mm -hmm. То есть, поэтому на самом деле у Макрона это гендерный скорее всего человек Да непонятно мужчина женщина но скорее всего мужчина Зрозуміла. вас. Останній хочу запитати про українську економіку, про нашу з вами гривню. Що з нею буде в червні? І чи очікувати нам шалений зріст на продукти, на одяг? В принципі, на все, що ми маємо в Україні власне, цього червня. Ну, я віжу, що на продукти наоборот ціна буде різко падати, тому картошка, помідори, огурці все це різко впаде. Клубніка і будуть з'явитися дині арбузи. Поэтому можно легко вздохнуть, цена будет только падать. У России хватит, с чем так э, сумасшедший, дебивал даже с Трампом. Да. Максимум хватит седьмого года. Поэтому из всех вот этих возможностей там и так далее, чтобы не сломить у него там, и там он залезет в карман, с, и, него, когда заморозится, начнется банкопад э, операции. А, вот, жители Российской Федерации, банков, вот, вот сейчас, там не знаю, долларов выкидывать, чтобы они как-то... Поэтому, да, реально ситуация самая худшая, 27-й год, поэтому согласиться, но почему 27 го Наверное, по Фрейду все завершить. Да. И действительно, в красоту будут находиться. Особенно вот сейчас он 1 сентября, поэтому может в любой момент, в, любой... в абсолютно любой год не случается переворот. Ну и сейчас, может быть на Москву Евгений Пригожин. Я, кстати, подписывайтесь на мой канал, Ру, там что было. Я единственный астролог, который приехал на Москву. Вот, дорогие друзья, желательно, чтобы у вас есть такой канал в Ютубе. Поэтому, сказал, Зеленский прогноз у него 26 -го года. По всем критериям это прогноз 27-го идти в такую радио АТО до 2020. Чего Украина входит в Евросоюз 2021 а, прогноз? Но самое лучшее может завершиться именно. Мы тебя будем очень чекать. Прото самое сейчас мы видим что на обстреле украинские. Продолживать эти чудоисты и где самое заразное? Сейчас... Они теперь прежде чем обстреливать север или Одессу, шие города с Гомушча, дипломатическим, кулисным да, между Америкой и такая ситуация мы против вас пока, да, несмотря на то, что они вести, там вышло по-моему, да, что в течение недели против России. Нет, они поняли, что не бомбя, а значит, значит, вас, значит, санкции зада, отключить Россию от СВИ, все банки абсолютно, сделать нефтяной имбар, процентов пошли для тех нефти и газа с российской. Поэтому уже сейчас мы понимаем, что Дональд Трамп в России, он э, в состоянии, мы плевать на Штаты Америки и вообще в той же самой Европе. Поэтому он поэтому будет забирать с Германии, из Балтии. Ему плевать вообще на все. А, и вот на сковородке он хочет иметь сделку с другой стороны. Війна закончилася за ключі з ділку з російських палучет Україну в апатому така сама сказати, що ні палу случаї значту з Україну Російське Дивіться, яка історія багато. Прогнозують саме масовані обстріли по шкільним закладам на святкових лінійках. Останнього дзвоника нагадаються відбудеться ось буквально вже завтра, двадцять 30 тридцятого травня. Окрім того, маємо ще 1 травня, день захисту дітей. А что скажете вы, Чи дійсно будет підвищена небезпека? Саме у ці даты? Нет, дорогие друзья, королевский градус у меня в Хараре восходит, поэтому можете у меня заказывать Харарную карту, годовой соляр, Натальну карту, да, на жизнь, плюс 38, 063, 524, 6324, по вайберу, по WhatsApp легко связаться. а восходит королевский градус. Лев, разлевшийся на траве, утренняя роса блестит на восходе. Все прекрасно, лев на возвышении смотрит на благоухающий сад. Нет, дорогие друзья, никакого обстрела школьных садов не будет. Иначе сразу будут введены санкции за против Российской Федерации. А чьи на обстрелы в учебне саме для киян для столицы Украины? Самый опасный период для, ки... для киевлян завершен. Вот, если будут какие-то обстрелы, то уже не будут лететь баллистические ракеты типа «Искандер», там Х-22, Х-69, 59 или Х-101, то есть вот это уже как бы все завершится. Единственное, что могут беспокоить дроны, но уже не в том жесточайшем количестве, в районе 300 штук, которые были раньше. Но и в большей степени будут страдать не сам центр Киева, а именно какие-то поселки, города вокруг Киева, в Киевской области – Особенно частного строения. Вот поэтому могу вам сказать, что самый большой Армагеддон для Киева закончился. Эти три самые хреновые ночи, которые были в жизни каждого из киевлян, они, их теперь не будет. Да. Иначе тут же будут введены санкции и для Российской Федерации. Я так розумію, ми маємо мати спокійне літо для всіх українців в усіх областях. Бо ж за вашими словами, за найкращим прогнозом, дійсно цього літа може бути повний сісфаєр. Правильно я розумію? Ну Сатурн вашов 25.05.2025 -го, -го -го року года. І як ви знаєте, саме в этот день сповішився адмін. полоненами, uh -huh. с пленами. Тысячи на тысячу был помен... поменен, в этот день, после того, как значит, начались переговоры мирные. Да? Ну и тут же мы слышим меморандум о мире, пусть он поначалу кажется и фейковым, но все же, да, и уже, да, Америка и наши хотели, чтобы мы в Ватикане все это делали, потому что Папа Римский наш, Российская Федерация не захотела, но в Женере могут происходить и дальше, и повторная ситуация, и уровень значит, взаимоотношений повышается. Вместо Мединского будет точно теперь конь Путина Лавров. Вот. Это уже как бы большой, я бы так сказал, подъем для нас. У нас, естественно, будут естественно, наши более значит, влиятельные люди, которые могут поднять эту ситуацию в целом. Тот же, значит, Могут быть и министры иностранных дел от нас присутствуют. то есть уровень повысится, и уже можно о чем-то договариваться именно в Женеве. Да. Ну, в 22 пункта ни те, ни другие не вписываются, поэтому нужно урегулировать все это в Женеве. Ну, понятно, что без переговоров тет-а-тет -а -тет между Путиным и посредником у них должен быть значит, Трамп между Путиным и Зеленским, да, невозможно чего-то достигнуть. И дай бог, чтобы это случилось именно в Швейцарии. Швейцария – это знак Тельца, Телец – это тоже Украина. И вы же понимаете, что мирная конференция украинская происходила именно в Женеве. Стамбульский и Стамбул для нас не очень хорошие. Лучше жить, где проводить переговоры, где бывает, да, профессиональное предназначение личности, где устраивать, какой стране повезет. Так вот, нам в Стамбуле, как и в Минске, не везет. У нас это одна линия связана значит, с тем, что это нас возвращает все время либо в Стамбульские договоренности 22 -го года, либо в Минские 14-15 -го года. Поэтому нам нужна Женева. А в Женеве происходили, как вы понимаете, в прошлом году украинские значит, мирные договоренности, куда мы не пригласили Россию. Поэтому женевский формат, он наиболее правильный и благоприятный. Тем более обсуждение войны э, между Байденом и Путиным, когда он еще был жив, да, состоялось именно в Женеве в 2021 году, именно в июне месяце. Поэтому июньский формат 25... ...где-то часовую пресс-конференцию Байден даже не вышел, по-моему, сразу ничего не давал. И у него была эйфория. Он понял, что можно нападать на Украину. Именно тогда. Вот, вот все это надо решить в Женеве и закрыть этот вопрос. Саме сейчас в Женеве насколько великий шанс, что действительно зустрянется эта высокопоставленная трейка Володимир Зеленский, Дональд Трамп и Володимир Путин? Ну, пока они там не встретятся. Встретятся всего лишь на всего, скорее всего, Сибига и Лавров. Но это уже тоже что-то будет означать, означать. Да? Но мы же понимаем, что там боятся отправлять Лили Путина в страну, где его могут арестовать. Mm -hmm. Потому что Швейцария как раз поддерживает значит, преступников, которые крадут детей, а это 20 тысяч украинских детей украли. Они. Вот таких преступников не то, что надо садить на кол, как это делал граф Дракула, а вообще их надо, я не знаю, там распинать, вот как не как Иисуса Христа, но вообще все с ними вот так делать с этими гадами. Мы читали заяву вида Німеччини про то, что там не обмеживают Украину в далекобійності наших ударов. И є... да, это Фридрих Мерц. Это я вам прогнозував, прогнозировал, что Фридрих Мерц это ну, этот Гельмут Коль, тем более у них одна и та же партия. А вот, значит, хри христианское. Так вот, он показал, насточайшие свои ядерные яйца, и он показал, дорогие друзья, средний палец Дональду Трампу. Он, uh -huh. ну, со времен еще, значит, зимы как бы ничего не менялось, что было разрешение бить дальнобойными ракетами. Дано еще, по-моему, когда еще Байден был президентом, да, то есть Америки, что и Англия, и Германия, и Франция, и Америка дали разрешение бить. Ничего же не поменялось. Просто уловка тут такая, что Таурысы повезли в Украину. Ну и все, что нам предоставляется сейчас, оно в полном секрете хранится. Но я вам хочу сказать, дорогие друзья, уже сейчас Таурысы находятся в Жех. уписилась, дорогие друзья. Они, извиняюсь за мой французский, усрались. И сразу же начали, значит, собирать вот эту, значит, конференцию вон, или как они там ее называют, в ассамблее, вон там, что вот сейчас, опа, опа, сейчас по ним полетят ракеты прямо по Москве. Кстати, дорогие друзья, инсайт для вас. У мэра Москвы Собянина инсульт, и он начинает учиться говорить по-новому. Что вот наши дроны сделали так, что его нервная система не выдержала Москва, Подмосковье. Ну и сейчас мы уничтожили прямо значит, там в Зеленограде то, что производится под Москвой, это почти Москва уже, да, те шахеды и все, что к ним делается, да, которые страшали Украину. Еще раз повторяю, мэр Москвы Собянин инсульт. А, дивите, яка какая еще информация от российских змі. там пишуть, что, нібито вертоліт вертолет Путина попал под обстрел дрона в Курской области. Насколько эта заява правдива, или это снова просто... Точное соединение Сатурна Неплуна именно в ноябре месяце они соединились и берлинская стена пала, после чего понятно, что началась геополитическая катастрофа, о которой говорил всегда Путин с падения берлинской стены. И 1917 год, если мы открутим от 1953 назад, 36 лет, это февральская и октябрьская революция. Полный переворот и уничтожение царской России. Последний царь Николай II пал в Российской Федерации. Поэтому путинский режим, дорогие друзья, всех вас поздравляю, исключительно по, по тому, как э, располагаются звездные циклы и астрологические падет именно в этом году. Осталось ждать недолго, после чего Украина вернет абсолютно все, что у нее украли. В тому числі і Крим, ми дуже на це чекаємо. Сподіваємося, друзі, на цих е, подібних словах дуже хочеться закликати вас донатити, тому що тільки ЗСУ тримають оборону над Україною і роблять це неймовірно. Тому щоденний донат від нас обов'язковий. А е є ще яка інформація? Вона досить тривожна про те, що Росія саме зараз стягнула великі резерви своїх військ під Покровськ. Власне, як там буде розвиватися ситуація в червні місяці? Ну, у них сам, ну, мало что они уже покрос так раздолбали, что там осталось только придатного, значит, э, э, ну, недвижимости где-то, значит, 10-20 процентов, наверное, 8 процентов они все там уничтожили. У них главная цель – обойти Покровск с юга, внедриться в Днепропетровскую область, ну, и показать, что можно референдум уже делать в Днепропетровской области. Поэтому они будут его окружать с юга, но я думаю, там будут переброшены наши войска. Это чисто политическая...